Здравствуйте, Гузаль. Видеоотзыв. Хотели бы, чтобы вы оставили на нашу компанию, как мы сделали вам ремонт, ваши положительные и отрицательные чувства по этому поводу. Слушаю вас внимательно. Впечатление от сотрудничества с компанией «Время первых» у меня очень положительное и у моих коллег. Буду говорить от имени своего подразделения. Наш офис стратегического управления обратился в эту компанию, и мы остались очень довольны. Ремонт сделан качественно, в сроки, в которые мы договаривались, претензий никаких не имеем. Спасибо вам, ребята. Будем обращаться в последующем к вам. И рекомендуйте нас, пожалуйста, другим к своим коллегам. Несомненно. Если вам надо будет сделать дома ремонт, тоже обращайтесь. Да, хорошо. Все хорошо.